И всем привет, ребят, с вами снова Эмага 2. И это видео у нас про неделю. Сегодня я буду вам показывать, как пройти вторую главу Эмили. Вот, заходим. Угу. Сейчас. Ой, все хорошо. Все, мы заспавнились вот такой вот клетке. Блин, яркость что? Угу. Мы берем вот тут отмычку. Открываем этот ящик. Тут у нас гаечный ключ. Гаечным ключом открываем. Нужно поскорее найти выход. Угу. Открываю. Вот мы тут открыли. Теперь нажимаем включить генератор. Что за черт? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Да не должен меня заметить. Пока на трончике посижу. Сижу за решеткой в темнице дырой. Это что на меня смотришь? Пока он занят, у меня есть Так, время заглянуть в его комнату. 739. Код. Погоди-ка. Здесь кто-то был. Вроде все на месте. Так, 739 код. Этот код нам нужно ввести вот этот ящик. 739. Тут у нас рукоятка. Также мы не должны оставить следов. Так, свет выключу. Угу. Это вставляется сюда, чтобы пройти сюда. Теперь мы берем лед. А, это ломом нужно делать. Лом же там, наверное, да? Наверное, блин. Если вы слышите какой-то шум, это шурповерт. Угу. Что есть? Повезло. Теле 2. Мы должны взять лед. Открыть микроволновку, поставить. Сейчас она загреется, прибежит маньяк. Сейчас. Твою же. Ты что там шумишь? Мы забираем этот ключик. Ключик. Вот этой двери мы ее пока воткнем. Правда, дверь мы открывать не будем. Сейчас он выйдет и зайдет. Дай поставлю стоп, чтобы его не ждать. Все, ребята, он уносит этот ящик к Абану. Угу. Так, ну сейчас он зайдет. Угу. Теперь можем проходить пока что. Открываем. Тут у нас плоскогубцы. Открываем вот это. Забираем ножницы. Ножницы нужно, чтобы отрезать вот это. Тут нужно провести голову. А, нет, питание. Короче, мы должны взять ведро. Угу. Зайти опять в ванну. И набрать воду. Все. Угу. Теперь мы идем в эту комнату.
это мы должны проверить? Так, мы берем масленку. Забегаем в эту комнату. Нажимаем на бочку. Масленка смаз, по-моему. Теперь мы должны смазать вот это. Угу. Теперь у нас не идет пар. И это хорошо. То есть пар в этой комнате. Закрываем. Берем ключи. Угу. Так, а ключики уже вот отсюда. Мы возьмем вот это, давайте. Проверим все ящики. Нет, в них пусто. Угу. Значит... Так, не забудь что делать. И сейчас рекламу просмотрю.